яблоко, разделяем его на две части. Положили на блюдечко. Одну часть намазали лимонным соком и оставили на время. Прошло время, посмотрите, что стало. Полина, почему одна половинка потемнела, а другая осталась светлой? Потому что яблоко содержит железо, а когда воздух попадает в железо, происходит окисление, и яблоко темнеет. Лимонный сок покрыл защитной пленкой, и кислород не добрался до железа. Окисление не произошло. Я заварил в чайник черный чай и взял две стеклянные чашки. Налью туда чай. Я возьму лимон и выдавлю в одну чашку лимонный сок. Посмотрите, чай посветлел. Давайте попробуем еще добавить лимона. Чем больше лимонного сока, тем светлее чай. Значит, лимонный сок осветлит. Чай под действием лимонного сока стал светлее. И мы решили с мамой попробовать лимонный сок, как приятно выводить. Мы взяли кусочек ткани и йод, накапали йодом на кусочек ткани. Я взял лимон и выжал на пятно с йодом. Туда, куда попал лимонный сок, пятно исчезло. А почему? Потому что лимонный сок можно использовать как пятновыводитель. Мама мне рассказала, что можно лимонным соком писать тайные послания. Давайте выдаем лимонный сок. Смочим ватную палочку в лимонном соке и нарисуем каждый, что хочет. Оставим высыхать. Все высохло, ничего не видно. Чтобы продолжить, нам нужен огонь. А давайте я вам помогу. Потому что такие опыты нужно проводить только со взрослыми. Я буду держать свечку, мы сейчас ее. Так, ну что, посмотрим тайное послание, что на этом листочке у нас нарисовано или написано. Опять мы. Да? Мама. Точно. Ну что? Мама. А почему буквы проявились? Потому что лимонный сок, он потемнел и от тепла и проявился.